Песня моя к Афродите, прекрасной злато венчанной, чести великой достойной. В удел ей достались твердыни в море лежащего Кипра. Туда по волнам многозвучным в пене воздушной пригнала ее дуновенье зефира влажною силой своею. Иоры в золотых диадемах, радостно встретив богиню, нетленной одели одеждой, голову вечную ей увенчали сработанным тонко чудно прекрасным венцом золотым, и в проколы ушные серьги из золота меди и ценного золота вдели. Шею прекрасную вместе с серебряно-белою грудью ей золотым ожерельем обвили, какими и сами оры в повязках золотых украшают себя, отправляясь на хоровод ли прелестный бессмертных, в дворец ли отцовский. После того, как на тело ее украшения надели, к вечным богам повели, и Киприду приветствуя боги, правую руку ей жали, и каждый желанием зажегся сделать супругой законной своей и ввести ее в дом свой, виду безмерно дивясь кефирея фиалка венчанной. Славься с ресницами гнутыми нежная, даруй победу мне в состязании этом, явись мне помощницей в песне, ныне ж тебя помянув, я к песне другой приступаю.